Цитата из великих. Сила воли, принципиальность, честность – все у нас есть. Но их не проявляем. Время еще не пришло. Рано пока. Это я только жалкую часть назвал тех чудесных черт характера. А взаимопомощь, а выручка – все у нас есть. Большая беда нужна. Негде. Что мы чикаемся? Ночевать к себе не пускаем, в драку не лезем. Что это за масштаб? Другое дело, с этим в разведку бы пошел, а с этим нет. Где проверить, куда идти? Разведка нужна, обстрел нужен. Сидеть ночью в болоте без мыла, без ракет. Вот где люди проверяются. Хорошие – хорошие, плохие – плохие. По-настоящему поется в песне. Ты только прикажи, и я не струшу, товарищ время. Товарищ время. Будет приказ – не струсим, а без приказа бродим сами по себе. Пока. Это, как вы поняли, не мои мысли. Это пророчество Михаила Жванецкого о главных чертах нашего характера. Чтобы объединиться, нам нужна большая беда. И еще халатность, головотяпство одних геройски исправляют другие. Министр строительства Российской Федерации Ирик Файзуллин сказал очень жестко, что дамба в Орске, Оренбургской области, которую прорвало наводнение, это вовсе не дамба, а земляной вал. И непонятно, куда там зарыли миллиард. Как всегда, большие дяди пошалили в песочнице, насыпали как попало, а теперь тысячи людей захлебываются и расхлебывают. История о мышах, прогрызших дамбу, которую озвучили строители в Орске, это вообще покруче, чем сказка о мальчике Нильсе, который с помощью палочки с дырочками победил целое войско грызунов. Автору сказки, шведской писательнице Сельме Лагерлёв, далеко до наших российских сказочников. Ой, как далеко. Нас тут мыши победили, а мы все любим покричать о грандиозном, о высоком. С мышами бы разобраться. Всем сестрам по серьгам и по заслугам, конечно, раздадут позже. Но людям надо помогать сегодня, они в большой беде. Наши сограждане со всей страны оказывают помощь пострадавшим от наводнения в Оренбургской области. Подчеркнем, в зоне потопления 5 татарских деревень. Гайнуллина, Тукай, Узимбаева, Нарбулатова, Малахалилова. Татарстан откликнулся на беду одним из первых. Колонны с гуманитарным грузом идут в Оренбургскую область непрерывно. И в этом и наше сердце, и наше единство. Подробности у Татьяны Тимошенко. Красный дом с козырьком, вот дядя Валерин. У него была вода. Я тут ездию, как бы патрулирую вечерами, смотрю, чтобы мародерства нету. Мародерство процветает. У него вода была по желтый кирпич. Вот видите, желтый кирпич? Было на моторах очень опасно. Мы на моторах плавали, на лодках. Мы провода руками поднимали, чтобы неудобно было. За подъемом воды, ее разливу и наступление на города и деревни наблюдала вся страна. Но то, что пережили жители Орска, могут рассказать только те, кто буквально бежал от воды. У меня 5 детей проживали с моей матерью. У моей матери в феврале этого года случился инсульт, так как она, ей нужна постоянная помощь, и мои дети жили с ней. Все ушло под воду. Когда прорвало дамбу, вот 4:30 утра, я выскочил, воды было вот так, где-то сантиметров, может быть, там 30. Пока я повесил мотор, я уже стоял по пояс в воде. Вот люди, выскочили, начали выезжать, тут машина там утонула, вот стоит. Кто смог, уехал, кто смог, запрыгнули на крышу, и потом начали уже тут эвакуироваться, кто как может. Я работал на должности, заработал сыну. В старой части Орска, которая приняла на себя удар после прорыва дамбы, в основном живут пожилые люди. Затоплено около 7 тысяч домов. На кирпичных отметины уровня воды. Новые, каркасные, сорвало с легких фундаментов, держатся поплавками. Когда наводнение было, до этого днем мы звонили МЧС 112. Они там воронки пошли. 10 телефонов позвонили. Они сказали, не переживайте, это дренажная вода, ничего не будет. Потом мы думали, раз дренаж, спокойно зашли, думаем, поспим. А утром такой
шум, поднял детей, говорю, соседи, разбуди соседей. А сам кое-как, вот как одето, вот так вышел. Все осталось там. Животные тоже там на горе успели поднять, они там лежат. Радику Садыкову 74 года. Супруга инвалид, плохо ходит, едва не погибла. В эвакуации помогли подоспевшие спасатели. Будем жить, будем стараться как-то что-то выходить с положения. Ну, весь полный затопленный, весь полный, по крыше. С подтопленных территорий эвакуировано более 2500 человек. Всего на территории Оренбургской области на данный момент работают 4000 человек и более 800 единиц техники. Они задействованы в ликвидации последствий паводка. Эвакуация людей продолжалась всю неделю. Нет света, запасов еды и воды. Разъезжались по родственникам, пытались вернуться в дома, проверить, как там. В пунктах временного размещения в местных школах тоже свой наплыв. Тех, кому ехать некуда. В этом спортивном зале одновременно оказались 250 человек. Дети, взрослые, пожилые. Сюда я пришла в пуховичке, в высоких сапогах и с дамской сумочкой. Все. И когда я узнала, что мой дом, ну ладно, по окна, ладно, когда я узнала, что это выше чердака, то есть у меня погибло все, абсолютно, абсолютно все. Ну, я держусь. Вы не представляете, с какой силой шла. Это такое течение было, человеку не удержаться. Бежали бегом. Бегом, не успели оглянуться, там уже по пояс. Главная улица в городе Советская, знаменитая и близка нам тем, что здесь жил Муса Джалиль. В старой части города, исторически так сложилось, проживает много татар. Мечеть постройки 1900 года также оказалась затоплена. Как оказались затоплены и 5 деревень, где большинство проживающих татары. В деревне Тукаи сейчас уже чуть-чуть вода успала, но мосты под водой, захода, заезда нет еще пока. Надеемся на волю Аллаха, что все будет хорошо, и все будем вместе жить, и в другой раз Рамазан Аян встречать. Ураза Байрам мусульманская община встретила в многонациональном составе, не разделяя беды на свои и чужие. Здесь так принято. У меня вот жена татарка, да, и поэтому даже можно поехать ко мне домой. У меня сейчас дома проживает, она готовит кушать с этим маленьким бедствием. Кушать у нас проживает дома сейчас 3 семьи казахов. Вот. Из 2 семей жены татары. Тут у нас на востоке все так вот переплелось. Здесь город он многонациональный. У меня мать татарка, бабушка у меня башкорт, а я казах, да, получается. Питьевая вода, крупы, мука, средства гигиены – это то, что стало первой необходимостью в пункте выдачи гуманитарной помощи. Приходящих за ней и с ней даже не считают. Привозят отовсюду. Вчера был и Саракташ, и Сибай, Оренбург, Светлый, Ясный. Даже мы не можем сказать, мы уже не запоминаем, потому что люди несут. Волонтеров мы вообще не считаем, не знаем ни по именам, ни по отчествам, где кто работает. Мы никого не знаем. Люди просто идут, люди помогают. Вот настолько все вместе, вот до слез, все вместе, все молодцы, и всем огромное спасибо. Всемирный конгресс татар организовал 20 тонн грузовая машина с гуманитарной помощью, с чистой питьевой водой прибыла в Оренбургскую область. Конечно, это трагедия не только для татар, которые проживают всех, а для всех наций. В городах Татарстана практически сразу был организован сбор гуманитарной помощи. Рустам Минниханов в своих соцсетях выложил пост и подписал: в таких ситуациях Татарстан никогда не остается в стороне. Соседям будем помогать. В Альметьевске неравнодушные горожане несли одежду, одеяла, резиновые сапоги, детские вещи, продукты питания. Исполком Казани по решению мэра города Ильсура Метшина отправил в зону бедствия 3 фуры с питьевой водой. В Казани молодогвардейцы обратились к студентам вузов. Помощь собрали буквально за день. Студенты сами привозили, преподаватели уже, получается, кафедры скидывались и, получается, отдельно покупали и привозились к нам. Каждый помогает, чем может. Наверное, это самый главный посыл, который, в принципе, есть и может быть. Вот приходила одна бабушка, она привезла, в принципе, вообще только 2 пачки гречки, то есть такой небольшой, казалось бы, вклад, наверное, в общем объеме, но если смотреть в целом, то, конечно, очень приятно видеть, что жители не остаются в стороне. Они действительно помогают, кто чем может. Кто-то целую машину воды привез, кто-то в общежитии ребята собрали, да. Откликнулись крупные предприятия. Благотворительный фонд «Нефис» отправил 18 тонн бытовой химии и небольшие компании.
В таких ситуациях, знаете как, хочется все бросить и максимально помочь людям. Зная того, что да, мы там не находимся, мы не можем помочь физически, но мы можем как-то помочь морально и вот как-то своей продукции, допустим, выделить и отправить им. Мы единая страна и всегда готовы подставить братское плечо. Вот так из рук в руки передают груз. Не ждать большого сбора, не терять времени. Помощники находятся, можно было бы сказать, случайно, но всегда цепочка из обычных людей выстраивается практически сразу. В соцсетях создаются группы, начинается движение. Возьму с работы машину и поеду туда. На свои средства? Да, от себя уж. А времени не жалко? Ну, выходные туда-обратно скататься, 12 часов туда, 12 часов обратно. Коробки перекладывают в частный фургон. Их заберет, по сути, случайная попутка, которая отправится за 800 километров. Сила в единстве. И эти слова звучат в каждой точке сборов. В деревне Ора в 7 километрах от Орска не осталось ни одного незатопленного дома. Те, кто не захотел эвакуироваться, передвигаются на лодках. Татарские здесь целые улицы. Вот дальше вода была. Вода, пришедшая, когда все спали, в 2:30 ночи уничтожила все. Мебель, технику и планы на спокойную весну и лето. Хозяин дома шутит и смеется, но только не глазами. Видать, клетку поднял и опрокинулся вот это. О начале восстановления затопленных районов говорить еще рано. Подсчет ущерба даже сейчас не представляется возможным. Помощь нужна и еще будет требоваться. Ведь когда приходит беда, оказывается, что мы вместе и на расстоянии в 1000 километров свои, родные. Мен сезіні яратам. Бек кінда қарым на ТНВ каналын, планетаны, Новый век, Майдан, Барсына қарым. Акбарс, Закбарс, болею, вот Макбарсин өліп тұрам. Татьяна Тимошенко, Рания Абдрахманова, Булат Абдульманов. 7 дней.